Приветствую на канале. Вот что по этому мотоблоку надо мне делать. Замена двигателя. Здесь сливное. Вот оно с маслом. О, какой-то шарик упал. О, поймала я его. Смотрите, ну масло, конечно, вообще жесть. С стороны я уже слил, не успел заснять, что масло, ну, если можно назвать его маслом. Поэтому все на место ставлю. Сейчас с другой стороны. Это обязательно надо слить. Потом надо будет ему обязательно на новом масле покататься чуть-чуть и опять все сливать. Потому что это воду надо выкачивать оттуда, скажем, с коробки, чтобы не было. Сейчас покажу тоже, что все в воде. Вот оно. Потекло все. Так, ну что, вот сейчас я масло посливал, все. Теперь буду снимать мотор. Мотор буду снимать, и теперь мне надо открутить еще тросик газа. Тросик газа. Такой здесь идет с пружинкой, такой, наверное, возвратный. Еще вот это вот было примотано к дифференциалу. Человек говорит, что сам по себе как бы включался дифференциал. Мне кажется, такое ощущение, что там под валом должна быть пружина. И как раз вот эта пружина, которая стояла здесь, мне кажется, она должна там стоять. Поэтому буду сейчас это тоже смотреть и проверять. Так, сейчас пока снимаю двигатель. Перед тем, как снять двигатель, мне надо снять бензобак. Бензобак. Так, один я уже снял. Конечно, очень все, скажем, просто и надежно делалось раньше. Кажется, кусок проволоки, но она держит, будь здоров. Так, блок, наверное, тут не родной стоит, шаг много. Вот, пошел. Наконец-то я открутил бак. Бак такое ощущение, что полный. Поэтому краник закрыть. Снять шланг топливный. И потом я буду заливать, наверное, топливо в новый мотор. Так, что меня здесь интересует еще? Интересует меня... Надо снять сам двигатель. Сам двигатель. Вот это. О, топливо потекло сразу. Или что это? Нет, это масло потекло с масляного фильтра. Какая здесь конструкция фильтра? Ну, вот, обратите внимание, тоже вот какая. Масляная ванна, надежная. Поэтому моторы так долго ходят. Так, ладно. Вкручиваем 6 гаек. И мотор так, один снял. Конечно, он столько лет стоял, поэтому придется, наверное, попробовать ударить куда-то тут. Можно вот сюда, вот тут. О, пошел. Ну вот он.
отвалился. Так, ну вот я буду продолжение того видео про двигателя, что вот я недавно загружал. Буду снимать ролик. Вот уже сейчас начал эту коробку делать. Разбираю полностью. То есть мотор уже там УД не заводится, все уже никакой, там чмыхает, пыхает. То есть его ремонтировать, во-первых, запчастей надо найти, где нету их. То есть, ну, эти моторы более предсказуемые, они более, то есть, ну, однозначно, то есть это только они, то есть никакие не заменители, там, не знаю, там еще какие-то есть американские какие-то ставятся, ну, тоже старого образца. Но вот этот мотор, я с ним уже давно сталкивался, поэтому рекомендую. То есть буду ставить его, GX450, шпонка, круглый вал 25. Это я его вскрывал, смотрел, что здесь уже стоит балансир. То, что встречаются моторы без балансира, они более такие, скажем, более вибрацию дают и все остальное. Поэтому человек захотел без электростартера обычный двигатель. Поэтому сейчас вот разберусь с коробкой и потом переключусь уже, ну это уже, скажем, завершающий момент, когда буду ставить двигатель, потом буду заводить, проверять. То есть очень приятно, когда вот старая техника, она, скажем, возрождается, получая новый двигатель. То есть техника как заново просто начинает работать, все по-другому, то есть получается. И человек радостный, и вот такой. Поэтому рекомендую все эти вот, если есть вот эти старые вещи, то есть эти МТЗ, надо восстанавливать, делать. То есть, скажем, эти моторы более предсказуемые, то есть ремонтно пригодные, то есть на них есть, на данный момент на них есть запчасти. Они будут как бы, ну, думаю, лет так 20 по-любому они будут, потому что это аналог Honda, то есть как бы в любом случае эти моторы будут постоянно окружать нас, и запчасти на них найти это будет в доступности всегда. Поэтому, ну, надо менять моторы, все, что я могу сказать. Спасибо. Следующую. Из заклепки. Вот. 5 минут и заклепали. Коробка я уже разобрался, теперь у меня дело за мотором. Я его уже проверил, он завелся отлично, правда не заснял этот момент. Сейчас я установил уже переходную плиту. Сейчас устанавливаю чашку сцепления. Все, она подошла у меня четко. Ничего, тут все хорошо. Останется последний у меня зажать болт центральный. Такая вот шайба, шпонку поставил. И сейчас буду ставить на коробку уже. Головка на 12. Все, зажал. Теперь что? Что я рекомендую? То есть это вверх, получается, выставляю. Вверх. И, соответственно, на коробке тоже зубчиком кверху. И четко попасть туда. Все, теперь герметиком я обмазываю. Так, ну что, ставлю. Так, ну что, уважаемые подписчики, теперь я его полностью собрал уже, залил масла, проверил, все везде, с конечных передач все потекло масло, все есть, все в уровне.
Теперь я пробую заводить его и попробую попереключать передачи и немного поездить. Отлично заработало, все переключается. Ну, своеобразное переключение, поэтому это надо привыкать. Каждый к своему мотоблоку, то есть у него все такое индивидуальное, скажем, переключение. Вот, всем спасибо за внимание. Если кому-то помогло это видео по поводу там своих мотоблоков перебрать там шестерни или установка двигателя, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Будет очень приятно.